Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я делаю необыкновенно вкусный, устойчивый, глянцевый, красивый апельсиновый крем без сливок, без сыра и без желатина. Готовится он очень просто, всегда получается, подходит даже для таких тортов, как цифра. Я разделяю 6 яиц на желтки и белки. Белки мне в этом рецепте не понадобятся, я их убираю для другого рецепта. Здесь 2 апельсина среднего такого размера. Я снимаю с них цедру и выжимаю сок из 3 апельсинов. То есть цедру берем от 2, а сок от 3 апельсинов. Сока нам понадобится 250 мл. – 250 мл сока и цедру от 2 апельсинов я отправляю на плиту и довожу эту смесь до кипения, но не кипячу, и сразу снимаю с огня. Смесь у меня закипела. Обязательно процеживаю сейчас это все через сито. Помыла я сейчас опять кастрюлю эту и отправляю этот горячий сок обратно в кастрюлю. 120 грамм сахара, 35 грамм кукурузного крахмала. Перемешиваю. Добавляю туда 200 мл холодной воды. Перемешиваю, чтобы не было комочков. Перемешиваю все 6 желтков и вливаю туда всю крахмальную смесь. Также активно перемешиваю, и всю желтковую смесь я отправляю сейчас в горячий сок. И иду сейчас на плиту на умеренном огне. В кастрюле с толстым дном довожу всю эту смесь до кипения. Как только пойдут первые пузыри, я сразу же снимаю эту смесь с огня, потому что здесь большое количество желтков. Чтобы они у нас не переварились, сразу нужно снять с огня. Переливаю сейчас всю эту смесь в ту емкость, где она у меня будет остывать до комнатной температуры. Вот в таком виде ею можно уже наполнять торт или просто подавать как отдельный десерт в виде апельсинового курда. Тоже можно использовать эту смесь. Но я ее оставлю сейчас до комнатной температуры остывать. Она у меня остыла именно до комнатной температуры, не до холодного состояния. 250 грамм сливочного масла размягченного взбиваю примерно 3 минуты. Вот такая побелевшая масса, пышная получается. И сейчас примерно по 2 столовые ложки заварной основы я добавляю в масло и взбиваю. Данная заварная основа, по сути, это получается своего рода апельсиновый курд. Просто поплотнее немножко. Курд можно готовить также без крахмала, он более как соус будет, но вот в таком виде тоже можно приготовить и наполнять им торты без масла тогда уже. Так ввожу по 2 столовые ложки, взбила всю эту массу, и вот такой прекрасный крем, необыкновенно вкусный и ароматный получается. Он очень хорошо отсаживается, он очень хорошо держит форму. Температура масла здесь примерно 25-27 градусов. Это важно. Лучше украсить изделие, наполнить этим кремом изделие и потом поставить на стабилизацию в холодильник. Но чтобы крем у вас не расслаивался. Крем прекрасно держит форму, тает во рту. Очень вкусный, очень ароматный получается. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.